Всем привет! Сегодня я хочу рассмотреть такую проблему, как скрип полов, к чему он ведет и как с этим бороться. Самое страшное, что скрип половицы возникает спустя месяц после завершения ремонта. И, как правило, люди начинают грешить либо на некачественные напольные покрытия, либо на укладку. Но что же происходит на самом деле? Давайте разбираться. Все мы знаем, что пол стелят либо замковым способом, это плавающий пол, либо на клей. Так вот, у плавающего пола скрип возникает из-за неровности стяжки или из-за дешевой подложки. В принципе, небольшую неровность стяжки можно допустить, но с погрешностью в 3 мм и компенсировать ее за счет качественной подложки. Если эта неровность будет превышать 3 мм, тогда торцы наших планок будут давить друг на друга. И, соответственно, это вызовет скрип при ходьбе по нашему полу, и, возможно, в дальнейшем даже будет разрушение замков. Не экономьте на подложке. Так, например, пенополиэтилен считается самым дешевым и ненадежным материалом. Под давлением он быстро теряет свою форму и функциональность. А вот, например, пенополистирол считается достаточно надежным искусственным материалом. Он надолго сохраняет свою упругость и после снятия давления быстро восстанавливает свою первоначальную форму. На самом деле нет какой-то единой подложки. Нужно смотреть характеристики ваших напольных покрытий и к ним уже подбирать подложку. Главное, не игнорируйте тот факт, что от качества подложки зависит будущее ваших полов. Неважно, деревянное напольное покрытие или ламинат, эти материалы имеют свойство расширяться и сужаться при изменениях температуры. Поэтому всегда необходимо использовать технологический зазор, чтобы предотвратить напряжение между планками и чтобы наши полы не вздулись. Также напряжение может быть вызвано технологией приклеивания, так как у цементной стяжки и у напольного покрытия совершенно разный коэффициент теплового расширения, нельзя использовать двухкомпонентный клей, потому что он буквально пригвоздит ваш пол к бетону и этим создаст напряжение. Правильнее будет использовать эластичные клея, так как они при застывании напоминают резину и не ограничивают наши полы в подвижности. Итак, если вы хотите получить пол без скрипа и сохранить замковое соединение, начинайте контролировать качество работ еще на этапе стяжки.